В программе прекрасная певица и очаровательная женщина. Лалита Милявская. Встречайте. Здравствуйте, здравствуйте, Здравствуйте. Здравствуйте, Паша. Спасибо, что вы. Спасибо большое. Я... Я как у вас классно! Слушайте, на диванчике. Сразу можно мне с самолета так хорошо. Возможно, Лолита, так не меня. Или это не Ладно. У вас серьезная программа. Я буду так. А вы Лолита? Ну да. Знаете, Пока дело да. в том, что я видел афиши угу. концерта Лолиты. Вот. Ага, но ну, это фотошоп. На них изображена другая женщина. Да, ну, та же, та же, только с же фотошопом женщина, да? и накрашенная чуть больше. Нет, но вы меня простите, поскольку у нас серьезная программа, я должен задать вам несколько вопросов, чтобы удостовериться, вы ли Лолита, может быть, вы двойник вот. Нет, точно, 63-й год рождения, так. город Мукачева, угу. 14 ноября. Кто такой Александр Цикало? Mm -hmm. Mm -hmm. Про, э, закончите фразу Пошлю его на... Ой, и тут э, троеточие, потому что Очень много мест, куда нам нужно иногда посылать Чтобы быть здоровой психологически Ну, вы знаете, лет шесть назад э, Я встречался с Лолитой, когда она вела м, Программу на Первом канале В Москве И там даже мы однажды поцеловались Вот у меня есть кадры этого момента Давайте еще раз это сделаем <звы> С возвращением вас! Я тот поцелуй запомнил на эти шесть лет. Шесть лет назад я была худее, поэтому поцелуй был не таким сильным, каким сейчас я вас одарю. Давайте посмотрим, как это было, а потом будем целоваться. Давайте посмотрим. Надо найти эту точку абсолютно точно. Это был парад. Пашечка. Лови, лови, лови. я роли, его узнаю. узнаю. Ну, я понимаю, да. Прижался и узнал. Лицо здесь не чем. У вас здесь концерт так, завтра. Так, у меня завтра шоу. Шоу. В концертном зале Украины. В Палате Украины. Да. О 7 вечера. Вы не, вы, меня, что вы, вы... Не? вы не предупреждали меня, что вы будете говорить с Соловьиной. А Моя донька говорит только на украинском языке, потому что она тут учится у в школе. В Киеве? Так. Вы оставили дочь в Киеве, чтобы так она залишила ходила в школу? Да, в эмиграции. И дуже, дуже очень рада, потому что... Э... это вы, а донька на а. родине, <laughs> Дочь, фактически, да. Здесь старорежимная, 78-я, хорошая, но с бассейном, ага. напротив дома, бабушка через дорогу руку Ваша мама, да? Да, бабушка или, или мамин муж, mm -hmm. наш дедушка. Mm -hmm. Мы его просто Санечка называем. Поэтому переводят, там педагоги такие строгие, сердобольные. Мою кровопиюшку терпят. Иногда mm -hmm. так жалуются, но очень вежливо. То есть для вас концерты в Киеве это всегда еще и встреча с дочерью, это с мамой? Это возможность привести начальника ЖЭКа, всех врачей, все, кто нужен моей маме. Навести порядок. Навести порядок. И вот Вы производите такое впечатление разбитной женщины, хулиганки. И кажется, что вот так можно легко тут с вами всякие дела решать, поприставать. Какие дела? А, а вы на самом деле ранимый э, человек? Нет, вы знаете, я уже не ранимая. Вы знаете, сколько можно вообще ран? Это было бы неправильно, это было бы уже такое членовредительство, если бы я все время культивировала собственные раны, и о них бы помнила, или, как бы, знаете, находилась в унынии. Во-первых, с тех пор, как я узнала, что самый страшный грех, э, мне объяснил священник, mm -hmm. это уныние, это не какой-то другой. Я предполагала все, что не, Но угодно. вы ныне не страдаете. Нет, был период, когда я, как многие, впадала в крайности, а потом поняла, что ну, это путь в никуда. Чем вы нас удивите в ближайшее время? Ну, какой-то, может быть, принц? Или, может быть, новая песня, или новый проект, новый клип. Что Слушайте, вам так все привыкли, что я периодически выхожу замуж. Мы ревнуем. Нет, у меня сейчас очень хороший муж, пятый официальный. Поэтому я. Красивая цифра пять. Боролись с унынием. Я боролась после. Пятый. Пятый хороший из Белоруссии, из Беларусь Белорусские мужья идеальные. Воспитанные в лучших традициях. Цех, там у батьки не заборлуешь. Да, да, да. Чистота, пари. Если вы видели его шкаф, если вы видели эти уложенные, вот трусики, носочки, свитерочки, у него все можно найти. К моему шкафу нельзя подойти. Я тоже белорус, я знаю. У, вас также? Да, у меня такой же шкаф. Да. Может быть, его в ваш шкаф запускать? Я периодически. периодически, да, прошу его там. Как его зовут? Поэтому, Дима. Дмитрий, большое тебе спасибо, что ты внес. Стабильность и радость жизнь любимой нашей певицы Лолиты на афише написано живой звук. Вы будете петь вживую? А я вообще-то не умею под фонограмму. Есть одна проблема. У меня даже на всех съемках, которые ну концертные театральные съемки идут под центральным каналом. Нет возможности выставлять живой звук. У нашего телевидения. И поэтому у меня всегда операторы все знают. Тут вот уже за 25 лет работают на, на телевидении. Они знают, что если я пришла, значит, что надо точно снимать зрителя больше, чем меня, потому что рот не попадает. <coughs> я записываю песню, <coughs> как правило, в студии. Uh -huh. Потом выхожу и на концерте по-другому. По ну, во-первых, ты когда живем, играешь, у тебя все нюансы да, появляются. Может быть, есть, замедление. Да. Может, и... там на записи все вылизано. А мне нравится, когда люди в зале беременят Лолита, но у меня не получится завтра прийти к вам Жалко. на концерт, потому что я веду программу. Но вы можете для меня пару строчек из какого-то вот хита последнего, который вы исполняете? Она называется «Я». Ну, ну, буквально пару строчек. Сложно да, так. Пару строчек. «Я красивая, но ужасная, я, счаст... я счастливая, но опасная». Я блондинка такая вся, черно-рыжая. Я стеснительная, но бесстыжая. И так дальше. Все про меня. Прекрасно. Паш, Я буквально почувствовал себя на концерте Лолиты. Паш, ну что, все? Вы меня выгоняете? Да, что? хочу вам как подарить так? этот прекрасный все. букет. Болит. И приглашаю всех на ваш концерт Палац, Спасибо, Паш. Палац а, о а о политике поговорите? Да вы... бог с с этой политикой. А Россию вам посрать, да? Это же святое. Спасибо вам. Большое. Спасибо. Павел Шеремет. И Лолита Милявская в программе «Проты ночи». Дякую вам. До побачили. До побачили. Это была программа «Проты ночи» с Павлом Шереметом. Увидимся завтра. Всего вам доброго.